Oh, yeah. Вначале было слово, и слово это было «подземель». А потом появилось другое слово, и этим словом стало «драконы». Что же было дальше, вы все и так знаете. Ну а если серьезно, то значимость вклада Гэри Гайгакса и его вселенной настольных ролевых игр Dungeons and Dragons в историю становления индустрии цифровых развлечений трудно даже переоценить. За прошедшие десятилетия жанр компьютерных ролевых игр проделал огромный и, надо сказать, очень запутанный и витиеватый путь от сопроводительных программок, призванных упростить процедуру генерирования персонажей, до настоящих мастодонтов жанра, в процессе совокупившись со всеми подряд без разбора и расплодившись десятками поджанров и смежных направлений. В общем, плацдарм для исследований тут практически бесконечный. Но сегодня мы уделим внимание только одному из сыновей жанра, самому активному из них. Что оказалось проще сказать, чем сделать. А все из-за того, что становление жанра экшен-РПГ как такового в ранние годы игровой индустрии проходило крайне непоследовательно и даже бессознательно. Да и самого термина тогда еще не существовало. Грубо говоря, программисты по большей части просто экспериментировали с разными сочетаниями игровых механик и смотрели, что из них можно развить в полноценный коммерческий продукт, а что либо придать забвению, либо отложить до лучших времен, додумать и реализовать в уже доработанном виде. Что в таких условиях вообще считать за экшен, а что считать за РПГ, вопрос сложный, потому нередко мы будем касаться игр, которые даже по тогдашнему представлению не укладываются в рамки жанра. Проще жизни разработчикам не делали и вездесущие ограничения допотопного железа. Третье поколение консолей еще только подступало, а компьютеры тех лет не обладали аппаратными ресурсами для обработки настолько сложной графики. Потому даже базовые вещи вроде плавной прокрутки экрана или одновременного воспроизведения музыки и звуковых эффектов вызывали у программистов огромные трудности. Разумеется, когда у тебя машина икает от того, что надо новый экран загружать, никакой чистой экшеновости говорить и не приходится. Но тем не менее, именно в таких суровых условиях формировались характерные черты жанра, которые вместе с развитием железа будут лишь шлифоваться и оттачиваться. Но я уже забегаю вперед. Со временем, конечно, появился и более явный ориентир в лице аркадных автоматов, игр для которых долго оставались законодателями моды и проникали как в консольный, так и в компьютерные миры. Вот только это нисколько не делает жизнь проще для нас, любителей ворошить прошлое на потеху публики. Что ж, попытаемся разобраться в том, что зачем последовало и что из чего вытекло в ходе естественной видеоигровой эволюции, и начнем с самого-самого начала, до которого я только смог докопаться. Начал рассказ о настольной Dungeons and Dragons я не просто так, поскольку вследствие именно ее неукоснительно растущей популярности в конце 70-х на свет появилась игра, ставшая не просто одной из первых ролевок с намеком на действие в реальном времени, но и в принципе одной из первых графических RPG для домашних систем, предвосхитив псевдографический Rogue и даже выйдя в один год с Accolabet World of Doom, первой работы Ричарда Герриота, из которой впоследствии вырастет серия Ultima. Говорю я о Temple of Apshai 1979 года, творении двух завсегдатаев в D&D и по совместительству основателей компании Epix Джима Коннелли и Джона Фримена, решивших воссоздать свои настольные посиделки в цифровом виде на компьютере TRS-80. В итоге Temple of Apshai стала большим коммерческим успехом для Epix и быстро обросла дополнениями и продолжениями, сформировав таким образом серию Dungeon Quest. Впоследствии игра была портирована на различные компьютеры тех лет, а также перевыпущена в составе Temple of Apshai Trilogy. Но все это уже происходило в пост-джоновскую эпоху компании Epix, которая со временем окончательно отошла от производства ролевых игр в пользу спортивных симуляторов. Что же до самой игры, то представляет она собой стандартный сценарий. Спустись в подземелье, собери все, что плохо лежит, и постарайся не умереть от лап случайной козявки. У игры даже никакой сверхзадачи нет. Перед игроком поставлена простая цель озолотить своего подопечного любыми средствами и не угробить в процессе.
Что не так-то и просто сделать, поскольку авторы не могли сделать управление еще более замороченным. Практически у каждой клавиши на клавиатуре есть применение, будь то ATP для атаки, колющей атаки и парирования соответственно, L, R и V для поворота налево, направо и разворота на месте аналогично. Цифры от 0 до 9 для передвижения на соответствующее количество шагов и так далее. Да, технически игра является все-таки пошаговой, и весь реал-тайм в ней сводится лишь к тому, что игрок может потерять свой ход, если будет слишком долго думать. Впрочем, учитывая скорость, с которой игра работает, глупо было бы надеяться на что-то другое. Я в деле пробовал только усовершенствованную версию для Commodore 64, вышедшую в 1983 году. Не думаю, что мое сердце выдержит прелести TRS-80. Но даже в ней подземелья и объекты представляют собой крайне условные контуры, а любое взаимодействие с ними происходит настолько медленно, что пресловутая реальность этого самого времени перестает иметь какое-либо значение. Кстати, если держать под рукой руководство пользователя, то из него можно вычитать краткое описание каждой локации в лабиринте в классической ДНД-шной манере. Чтобы стимулировать работу воображения. Что же до ролевого аспекта игры, то в самом начале она предлагает вам свеженького искателя приключений со случайными характеристиками и первым же делом отправляет его в магазин, чтобы тот приоделся и снарядился. Надо сказать, что для такой старой игры арсенал возможностей в ней очень приятно удивляет. Главный герой может отмахиваться от нечисти мечом, стрелять из лука, прикрываться щитом, причем если с броском кубиков не свезло и персонаж оказался хилым, то и владение тяжелым оружием даваться ему будет с большим трудом, в одночасье высасывая из него всю выносливость. Также в лабиринтах полно скрытых дверей и ловушек, которые можно увидеть только если специально осматривать каждый угол. Причем потайные проходы — это не какая-то награда особо внимательным игрокам, а необходимое условие для успешного исследования подземелий. А вот если взять не оригинальную версию игры или ее прямые порты, а ремейк Temple of Upshai Trilogy, то этюды на клавиатуре в ней придется исполнять уже куда активнее. Больно уж шустро игра стала реагировать на вводимые команды. В версии сборника для Commodore 64, кстати, куда-то пропала функция потери хода в случае бездействия игрока. Персонаж и монстр могут хоть часами напролет друг другу глазки строить, но пока игрок не зашевелится, мир игры не продолжит свое существование. Не знаю, была ли такая задумка программистов изначально, или же они просто не доглядели, но в версии для той же Amiga активное взаимодействие героя с окружением вернулось к истокам. Тенденцию привлечения спинного мозга к эффективности прохождения ролевых игр продолжила Телленгард, изначально написанная Дэниелом Лоуренсом для университетского мейнфрейма PDP-10 аж в 1977 году под названием D&D, и впоследствии прошедшая через множество метаморфоз и ставшая к 1982 году тем, что мы и будем обсуждать сейчас. По сути своей, игра является классическим данжен-кроулером, вдохновленным, догадайтесь сами, какой настольной игрой, и предлагает стандартное бессмысленное и беспощадное исследование лабиринтов и случайные стычки с враждебной фауной, поставлявшиеся с формальным сюжетным оправданием в мануале. Единственное, что отличало ее от других подобных игр и хоть немного натягивало на глобус жанра экшен-РПГ, дискретное псевдореалистичное течение времени, вынуждающее игрока быстрее принимать решения. Если персонаж будет слишком долго думать, то игра просто отберет у него инициативу и передаст врагу, который медлить не станет и, скорее всего, больно стукнет героя по голове, чтоб не зависал. Отчего последний с большой вероятностью окочурится. Телленгард нисколько не задумывается об удобстве игрока и самым жестоким образом издевается над ним всякий раз, когда он решает, что протянет в подземелье более 1 минуты. Не так уж и редки были случаи, когда нерадивый искатель приключений, вне зависимости от выпавших ему характеристик, умирал в первый же свой ход с первого же удара первого же монстра, отправляя игрока обратно на экран генерирования очередного отважного болванчика. Я буквально закидывал подземелья трупами персонажей, пока у меня не получилось выжить до 3-го уровня прокачки и начать хоть как-то огрызаться в ответ. А потом пришел хоббит, украл мои доспехи, и через пару шагов я опять умер, нарвавшись на внезапного дракона. Зашибись приключения.
Но если серьезно, то с первыми уровнями появится и первое разнообразие, потому как в игре имеется 2 уровня магии по 6 заклинаний в каждом. Их использование в каждый определенный момент делает жизнь, ну не то чтобы проще, но хотя бы уж не такой мучительной. Какого-нибудь гиганта может быть куда эффективнее сначала усыпить, а потом вероломно заколоть. При встрече с вампиром имеет смысл сразу скастовать защиту от зла, иначе зараза высосет весь накопленный опыт. А при встрече с высокоуровневым драконом логичнее всего будет бежать. Вообще, в игре на удивление много таких вот небольших нюансов. Например, иногда может удачно сработать проверка на харизму, и враг не только не выживает в вашей кровушке, но еще и подарит какой-нибудь полезный артефакт на прощание. А если образовалась дыра в полу, то герой в зависимости от своей ловкости может либо аккуратно ее обойти, либо кубарем покатиться на этаж ниже и начать страдать от еще более сильных монстров. Но что ни делай и как ни выживай, ваш подопечный в любом случае рано или поздно отправится на тот свет, потому как осмысленной концовки в игре нет. Похожий, но куда более сбалансированный опыт предлагала Sword of Fargo, вышедшая в том же 1982 году для Commodore VIC-20, однако наибольшее распространение получившая на Commodore 64, для которой она была разработана годом позже. Примечательно, игра уже как минимум тем, что в ней поставлена строго определенная цель – спуститься на 20-й этаж подземелья, заполучить меч, имя которого вынесено на обложку игры, и успеть за ограниченное время вернуться обратно. А еще герой в ней умеет ходить по диагонали. Не поверите? Ну тогда это было знаковым событием. Причем каждый из этих 20 этажей будет генерироваться случайным образом. Препятствовать незапланированным перемещениям античных реликвий будут классические фэнтезийные монстры и различные мимопроходимцы, видимо, конкуренты, живущие в псевдореальном времени и действующие всякий раз, когда наступает их ход. Интересной деталью этой системы является полное отсутствие как таковой идеи передачи хода. Главный герой может ходить куда угодно и сколько угодно, однако через равные промежутки времени и независимо от действий игрока будет наступать ход всех существ на текущей карте, сопровождающийся страшным звуком, призванным показать, как близко от протагониста сейчас кипит враждебная жизнь, которую, кстати, вполне можно обойти стороной или пробежать мимо, если желания проверять свои боевые способности у игрока нет. Больше проблем создает туман войны, из-за которого протагонист видит не дальше собственного носа и очень легко может, если не на лапу какого-нибудь дракона наступить, то как минимум в ловушку попасть. К счастью, изученные области остаются отмеченными на карте, потому топографическим кретинизмом страдать не придется. Ну, по крайней мере, не очень долго. И поначалу Sword of Fargo аж обескураживает своей сложностью, а вернее практически полным ее отсутствием. Игра исполнена несравнимо проще двух предыдущих прото-ролевух и предлагает куда более аркадное исследование мира и взаимодействие с ним же. Даже в самом начале, когда герой бегает с голым торсом и умирает от небольшого сквозняка, игра дает на удивление большое пространство для совершения ошибок, не вынуждая грузиться всякий раз, когда игрок на свою голову находит что-то неизученное и бежит проверять. Также более приятному игровому опыту способствует возможность возвращаться на старые этажи и заново их зачищать, благо лабиринты перестраиваются всякий раз, когда игрок переходит с одного уровня на другой. Хотя поначалу игра и делает вид, что главным элементом собирательства в ней являются деньги, которые потом можно будет в местных пунктах обмена переплавить в опыт. В далекой перспективе им оказываются сундуки с сокровищами, в которых можно разжиться новыми свитками с магией, улучшенным оружием и в более вместительными кошельками с золотом. А еще в них можно найти свою погибель, поскольку каждый второй ящик оказывается заминирован, и нет никакого способа деактивировать ловушку. И это при том, что герой с каждым попаданием в ловушку имеет шанс потерять карту и снова остаться с крохотным пятачком видимой области. Но уже к 9 уровню подземелья игра начнет постепенно накалять обстановку. Во-первых, промежутки, через которые монстры делают свои ходы, будут становиться все более короткими, постепенно сводясь к идее «один шаг герой, один шаг враг». К
такому моменту игра становится не только злее к ошибкам игрока, но и существенно медленнее, потому как приходится каждый раз ждать, пока все проявления враждебности на этаже решат, что им делать. Во-вторых, начнут появляться враги, которые могут украсть все магические свитки, с таким трудом накопленные, и даже очки опыта персонажа, отбросив его назад на уровень другой. В-третьих, если раздобыть на 19 этаже меч, то любой враг, атаковавший вас первым, его просто-напросто у вас украдет, оставив практически без единого шанса закончить игру. Кстати, что забавно, если монстры украдут у героя меч на первом этаже, то игру все равно можно будет пройти, поскольку выход на поверхность уже появился на карте, и даже при потере сюжетного артефакта он никуда не денется. Также упоминание заслуживает совсем небольшая игрушка The Caverns of Freytag, разработанная Дэвидом Шапиро еще в до-ориджиновскую эпоху и вышедшая все в том же 82 году только на Apple II. И для ролевой игры из эпохи, когда авторы любили расписывать длинные экспозиции в мануале, сюжет удивительно немногословен. Есть бравый воин, то есть мы. Есть злобный дракон, то есть главный плохой парень. Убей дракона и принеси мир на эти земли. Что может быть проще для создания начального импульса в фэнтезийном произведении? Уже с первых минут игра вызывает у меня целую вереницу флешбеков, однако оценить их в полной мере мы сможем лишь через 2 года и на противоположной стороне земного шара. После того, как вы решите с уровнем сложности и скоростью игры, чем меньше выставите последнюю, тем быстрее игра будет идти и тем экшеновее ощущаться. The Caverns of Freytag высадит нас на краю огромного лабиринта и оставит самостоятельно разбираться с тем, что делать дальше. Что, вас уже за пятку грызет местная фауна? Ну, никто и не обещал комфортные условия. И вообще, ребят, 82-й год на дворе. Ну да, тут у нас очередное пианино, разобраться в котором, в принципе, реально и самостоятельно, благо не в Temple of Apshai играем, но лучше уж не полениться и найти инструкцию. В общем, TUMB квадрат отвечает либо за перемещение по 8 осям, либо с зажатым Ctrl за атаку в определенную сторону. H дает команду просто постоять на месте, Escape использовать единственное заклинание, пробел сменить оружие. Когда мы в домике, A позволяет прикупить побольше стрел, а P обменять золото на прирост максимального числа хитпоинтов. А еще 3 клавиши отвечают за визуальное отображение мира. 1. Графический режим. 2. Псевдографический режим с отображением мини-карты и параметров персонажа. 3. Псевдографическая карта на весь экран. И второго режима, как мне показалось, хватает за глаза, поскольку смотреть тут особо не на что. Зато хоть перед глазами будет информация о состоянии героя. Прокачка же выполняется по классике. Убиваем достаточное количество монстров и бежим с накопленным опытом на базу в надежде получить новый уровень, а вместе с ним прибавку к силе, здоровью и, как мне показалось, к ловкости, хотя видимого такого параметра в игре нет. Особнячок главного героя — это вообще манна небесная каждого начинающего искателя приключений в The Caverns of Freytag. Потому как визит домой всегда бесплатно восстанавливает здоровье, и поначалу можно хоть горцевать вокруг своих владений, отбиваясь от окружающих недоброжелателей и тут же заменяя откушенные части тела новыми. Но чем дальше отходишь от знакомых мест, тем аккуратнее приходится играть, и большим подспорьем в победе окажется лук, позволяющий держать супостатов на безопасном расстоянии. А враги порой попадаются хитрые, и к ним нужно искать особый подход. Маги, например, гасят с расстояния, но пока ваш протеже к ним подбежит, от него один только обуглившийся скелет останется. Приходится прятаться за углом и выпрыгивать из него диагональными направлениями, сокращая дистанцию. Благо, мано а мано быстро ставит колдунов на место. За счет таких маленьких нюансов и уровня сложности, дающего хоть какие-то шансы на первоначальный прогресс, The Caverns of Freytag получилось очень залипательной, и лишь малое количество контента и ситуаций в целом можно назвать хоть сколько-нибудь значительным недостатком игры. Впрочем, потомки этот изъян быстро исправят, но до этого надо сначала дожить.
Не менее интересный вариант развития жанра предложила Dungeons of Dagorad. Данжен-кроулер в реальном времени от первого лица в трехмерной обстановке с парсером текстовых команд. И все вот это вот вышло в 1982 году для TRS-80 Color Computer. Дак Морган и Кит Киохара из Dynamicro, разработавшие игру, явно владели серьезной компьютерной вуду-магией. Что же до игры, то вся ее экшеновость как раз и воплотилась в связке реальное время плюс синтаксический анализатор. Монстры в подземельях перемещаются согласно своему персональному таймеру, а мобильность и общая выживаемость персонажа игрока определяются тем, как быстро и аккуратно этот самый игрок будет печатать команды. А они порой могут быть достаточно комплексными. Одно дело написать move, чтобы продвинуть героя вперед, а вот если надо подобрать щит, валяющийся на дороге, и взять его в правую руку, понадобится написать put, right, shield, в котором последовательно идет выбор действия, потом выбор того, чем будет производиться действие, и, наконец, выбор того, над чем будет производиться действие. А по вашу душу в это время может уже идти какой-нибудь злобный огр, своим присутствием аккуратности ввода способствующий мало. Но не все так страшно, благо анализатор текста не дубовый и нормально понимает сокращение, и общий темп игры довольно быстро приучит именно к такому варианту ввода команд. В общем, самый настоящий Dungeon of the Typing. Шутки шутками, а с помощью парсера чуть ли не плясать вокруг монстров можно будет, элегантно уходя из поля действия их атак и контратакуя в ответ. Правда, приноровиться делать все вовремя и не терпеть постоянные побои от врагов – это уже другая история. С магией тоже не все просто. Даже если вы найдете какое-нибудь магическое кольцо, это еще не значит, что его можно сразу же впустить в ход. Сначала артефакт понадобится опознать, для чего имеется отдельная текстовая команда. Впрочем, в лабиринтах можно найти также еще и магические свитки, и с ними таких проблем уже не будет. Отображение жизни главного героя – еще одна визитная карточка Dungeons of Dagorad. Вместо классического счетчика хитпоинтов в нем используется механика сердцебиения. Практически любое активное действие учащает пульс. Также повышению кровеносного давления способствует слишком тяжелая экипировка и тумаки от местных обитателей. Когда же сердцебиение дойдет до критической отметки, то герой упадет в обморок, а то и вовсе может слечь сердечным приступом в могилу. В 1983 году Temple of Apshai наконец перестал плодить дополнения за дополнениями и получил полноценный сиквел, ну а по факту приквел, под названием Gateway of Apshai. Джим Коннелли, к тому времени уже покинувший Epix и основавший свою собственную студию The Connelly Group, подошел к процессу создания игры с более аркадной точки зрения и упростил и без того допотопную ролевую систему оригинала. Да что уж там, в игре даже счетчик жизни появился. Вследствие этого решения получилась, возможно, одна из первых настоящих западных экшен-РПГ, но что в итоге стало с самой игрой? В первую и самую главную очередь игра выбросила к черту то пианино, которое в оригинале было вместо управления, и предложила вместо него вариант попроще, пусть и не менее странный. За перемещение и выполнение действия теперь отвечает джойстик с его единственной кнопкой, а за навигацию в меню 3 клавиши на клавиатуре. Грубо говоря, навигационными клавишами вы как бы программируете кнопку на джойстике, каждый раз подбирая для нее нужное действие. Надо, чтобы герой махал мечом, выбираем соответствующую опцию и атакуем. Надо, чтобы герой стрелял из лука, выбираем стрелы и стреляем. Ну, при условии, что игрок нашел лук, стрелы для него, и все это дело успешно экипировал на героя. Это же относится к поиску ловушек, скрытых дверей, выбрасыванию лишних предметов и так далее. В общем, для максимально комфортной игры желательно быть трехруким. Другое неудобство такой и без того упрощенной до предела системы является то, что позиции в меню можно прокручивать только в одну сторону. И если вы промотали, скажем, связку ключей, то придется либо делать полный оборот через все опции, либо сбрасывать все меню целиком и крутить заново.
Во вторую очередь возросла общая динамика игрового процесса. На прохождение каждого этажа подземелья дается ограниченное время, по окончании которого игра в принудительном порядке кидает героя на следующий этаж. И так до победного, или не очень, конца. Не успели все исследовать или же не все собрали, никого это не волнует. Монстры в подавляющем большинстве случаев отличаются лишь скоростью, с которой они будут мчаться в сторону игрока, но встречаются также и нейтрально настроенные представители местной фауны, которых без потерь можно просто обойти стороной, не тратя время на бессмысленное кровопролитие. А оно в Gateway of Apshai действительно бессмысленное. Персонаж игрока больше не набирает уровни за опыт и лишь получает символическую прибавку к случайной характеристике после прохождения этажа подземелья, если во время его исследования он накопит достаточное количество очков. В принципе, очки и можно считать за своего рода эрзац опыта. А вот что разработчики так и не додумались сделать, так это осмысленную концовку. Всего в игре, по крайней мере в ее версии для Commodore 64, имеется 16 лабиринтов по 8 уровней в каждом, но при прохождении финального 8-го этапа происходит лишь то, что герой снова возвращается на 8-й этап, и круг замыкается. Что мешало авторам хотя бы экран с Congratulations приделать, ума не приложу. Пока мы касались лишь западного направления развития экшен-РПГ. Что же в это время происходило на Восточном фронте? Поскольку D&D-шная лихорадка достаточно долго избегала Японии, первые классические ролевые проекты от японских разработчиков стали появляться сравнительно поздно. Лишь в 1982 году небезызвестные нынче Koei первыми попробовали себя в этом жанре, сначала выпустив Underground Exploration, а потом The Dragon and Princess. В следующем году выход на японские телеэкраны мультсериала по Dungeons and Dragons лишь ускорил процесс появления новых RPG-игр. И среди них начали появляться первые эксперименты с динамикой. Самым ранним примером японской экшен-RPG можно считать Bokosuka Wars, в котором слились воедино RPG в реальном времени и тактика. Хотя пресловутую ролевость в нем еще попробуй заметь. В качестве главного героя выступает некий военачальник, который должен с боем пробиться через орды прихвостней неприятеля и покарать злодея во имя правосудия. Для этого протагонист может набирать в свое войско солдат, тыкаясь в каждый спрайт на экране в надежде, что тот от оказанного ему внимания превратится в мужика. Японская логика, что тут еще сказать? Сами солдаты делятся на два типа. Хрупкие, но многочисленные пешки и мощные рыцари. И пускать их в бой можно как всем скопом, так и по очереди, выбирая, будет ли игрок управлять сразу всеми юнитами или только определенным типом войск. Как бы то ни было, все движимые участники событий будут независимо от своего собственного расположения на карте двигаться в ту сторону, в какую вы им укажете, и как-либо выровнять войско можно только об препятствии. Сам главный герой рубить головы тоже умеет, но на передовую его лучше не бросать, поскольку его смерть заканчивает игру. Через каждые 100 шагов необходимо будет пробиться через линию обороны и открыть военачальникам путь для своей армии дальше. Единственный РПГшный аспект игры заключается в том, что юниты, выживая в стычках с врагами, будут набирать опыт и становиться сильнее. Но куда охотнее ваши болванчики будут умирать. Умирать, умирать и умирать. Каждый раз, когда ваш юнит набегает на врага, инициируется сражение, победитель в котором как бы определяется характеристиками участников потасовки, однако ключевую роль все-таки играет банальная удача. Какой-нибудь оборванец может с небольшим, но все-таки не нулевым шансом порвать вашего прокачанного рыцаря на тряпки и загубить всю игровую сессию. Выручает лишь то, что враги слишком тупы для того, чтобы нападать на юнитов игрока самостоятельно, потому мимо них можно и нужно по возможности проскочить. В этом же году геймдизайнер Йосио Кия из Falcom также попробовал себя в создании ролевых игр, выпустив странную, но по меньшей мере примечательную Panorama To, вышедшую эксклюзивно для PC-88 и никуда с тех пор не переезжавшую. Хотя странное, не совсем удачно подобранное слово.
Игра больше напоминает огромный котел, в котором разработчики накидали всего понемногу и создали монстра, по сравнению с которым ранее Bokoska Wars выглядит мимолетной забавой. Возможно, сказалось то, что Falcom первое время занимались ввозом компьютеров Apple II, из-за чего многие сотрудники компании могли своевременно ознакомиться с западными новинками ролевого жанра. Тут вам и открытый мир, пусть и крохотный, и неукоснительно движущееся время, и динамическая смена времени суток, и сражения с монстрами в стиле экшен-РПГ, и визардри-образные подземелья от первого лица со случайными сражениями, и магазины, и экипировка, требующаяся не только для более комфортного выживания, но и для банальной возможности продвинуться дальше. Шкала выносливости здесь выполнена на манер Temple of Apshai и также выполняет роль показателя здоровья, отчего тратится она не только на стычки с местной злобной фауной, но и даже от простого стояния на месте. Однако из-за такой комплексности игра оказалась очень трудна для понимания. И дело даже не в языковом барьере, который не мытьем так катаньем пробить все-таки можно, а в общей размытости задачи, которая перед вами ставится. Большую часть времени герой идет туда, куда идется, попадает в ловушки, выпутывается из ловушек, терпит нападки хищников и парализующие укусы змей, торгуется с местными аборигенами, блуждает по подземельям то в полной темноте, то с фонариком, бродит по городам и закупается экипировкой, и все это без видимой цели перед собой. Тут либо мануал нужен, либо толковый перевод, либо и то, и другое. В то время как для всей западной индустрии цифровых ролевых игр 1984 год не сильно отличался от предыдущих, эксперименты с динамикой в жанре продолжались и дальше, но они так никогда и не определились в собственную ветку развития, оставаясь не более чем забавой в руках разработчиков. В Японии же этот год и те игры, которые он породил, вместе сыграли ключевую роль в становлении жанра экшен-РПГ. Но чтобы эта динамо-машина заработала, требовался начальный импульс. Большой хит, которому начнут подражать все, кому не лень, включая оригинальных авторов. И этим хитом стал... Pac-Man. Вот вам сейчас смешно, но только взгляните на всю эту россыпь подражателей, выживавших также немного погреться в лучах славы желтого колобка. Причем это лишь верхушка айсберга. Но если бы мировой хит Namco не снискал такой популярности, то, быть может, геймдизайнер Масанобу Эндо, во время своей поездки в США, зафанатевший от Dungeons and Dragons, по прибытии домой так в итоге бы и не создал летом 1984 года своего фэнтезийного Пакмана, вдохновленного шумерской мифологией и получившего название The Tower of Druaga. Хотя пробный запуск новинки от Namco в Штатах оказался таким провалом, что полномасштабный ввоз аркадных автоматов там в итоге пришлось отменить, в самой Японии игра по популярности не сильно-то от Пакмана и отстала. Пусть в Tower of Druaga даже и следа от жанра RPG не осталось, игроки были покорены тем, с каким азартом она побуждала к исследованию и изучению лабиринтов колоссальной 60-этажной башни, на вершине которой злодей Друага уже заждался появления главного героя Гильгамеша. Но сначала протагонисту придется не прокачаться, но собрать всю нужную экипировку из секретных сундуков, спрятанных практически на каждом этаже. Вот только заставить эти сундуки явить себя миру – это целая, наука, поскольку для этого нужно выполнить какую-нибудь последовательность действий, зачастую выходящую далеко за рамки базовой системы «собери ключ и найди выход на следующий уровень». Какую именно последовательность, вам, конечно же, никто не скажет. В игре вас буквально ставят перед задачей, у которой нет видимого условия, и чтобы ее решить, необходимо это самое условие правильно угадать. Даже интересно, почему эта игра вдруг провалилась в западном регионе? Справедливости ради, далеко не все условия появления невидимых сундуков были такими уж расплывчатыми. В одном случае было достаточно убить врага определенного типа, в другом – коснуться стены, в третьем – попытаться открыть дверь на следующий этаж без ключа. Помимо этого, The Tower of Druaga была как-никак аркадной игрой, что подразумевало участие в действии далеко не одного человека. Игроки кооперировались, делились своими находками и предлагали варианты прохождения. В общем, социально взаимодействовали в пределах каждого отдельного игрового автомата.
Я только сейчас понял, что такой подход к прохождению мне очень напоминает то, как люди по всему миру разбирали намеки и подсказки в PT. Со временем игра расплодилась на множество игровых систем и получила массу продолжений и даже полноценную аниме-адаптацию. Учитывая, что повторить историю с коллективным прохождением сейчас вряд ли уже получится, для первого знакомства с культовым творением Namco я бы порекомендовал версию для PC Engine, поскольку в ней, если не играть сразу на максимальной сложности, будут даваться небольшие подсказки по тому, какие конкретно действия для появления сундуков требуется выполнить. Реакция игровой индустрии на столь внезапный хит не заставила себя долго ждать. Уже знакомый нам по панорама Тоо Йосио Кия из Falcom загорелся идеей создать похожую игру в полноценном открытом мире, выживание в котором полностью зависело бы от реакции игрока и его умения правильно с этим миром взаимодействовать. Так появилась Dragon Slayer, первая чистокровная японская экшен-РПГ, подготовившая плацдарм для появления будущих шедевров. Запускаем игру и, батюшки, да это же практически один в один The Caverns of Freytag двухлетней давности, отъевшийся и набравший жирку. Ну, Кия, ну хитрый жук. Ну, это не так уж и удивительно, учитывая исторический бэкграунд Falcom как импортеров компьютеров Apple. Тем не менее, забавно осознавать, что Дэвид Шапиро таким вот экстравагантным способом заложил один из ключевых кирпичиков в фундамент экшен-РПГ, хотя для игровой истории запомнился в первую очередь как один из создателей 5 и 6 частей Ultima, а также ответвление под названием Runes of Virtue, ставшего эксклюзивом для Game Boy. Задумка игры простая. Есть главный герой, есть большая карта мира и есть дракон, которому не повезло стать в этой истории злодеем. Герой начинает свое приключение около собственной виллы и может идти хоть на все 4 стороны, маневрируя между квадратными блоками, представляющими собой практически все визуальное разнообразие открытого мира Dragon Slayer. В принципе, вы вольны сразу хоть к дракону в гости наведаться, если найдете его до того, как вас по стенке размажут, только ничего предпринять против него не сможете. Как минимум потому, что у вас поначалу даже меча нет. А без него даже самая ничтожная букашка будет отказываться идти на любые уступки. Но меча мало. Также герою нужно находить специальные самоцветы и поштучно тащить их домой, по какой-то причине получая взамен существенную прибавку к силе. Только тогда ваш подопечный сможет начать хоть немного огрызаться. Монстры же представляют опасность тем, что после своей смерти они тут же возрождаются в более сильной ипостаси. И более упоротой. И еще ладно, когда более сильные версии врагов просто наносят ущерб здоровью, которое можно увеличить, если отнести домой золото. Настоящая боль — это противники, способные вытягивать магию и даже с таким трудом нафармленную силу. Такие с легкостью могут уничтожить весь прогресс игрока. Но и не убивать никого тоже не получится, ведь за убитых вражин герой будет получать опыт, открывающий арсенал магических способностей и впоследствии расширяющий его. Правда, заклинания в подавляющем большинстве носят скорее вспомогательный характер, позволяя толкать блоки, ломать их, останавливать время, сразу телепортироваться домой и даже летать. Но они помогают не самой быстрой и расторопной игре сохранять чувство новизны чуть дольше. Стоит упомянуть еще один забавный штрих. После получения достаточного количества опыта главный герой обучается способности ходить по диагонали. Это не баг, это фича. Особого упоминания заслуживает также кольцо. Предмет, с помощью которого главный герой может толкать блоки и даже свой собственный дом, подтягивая его поближе к линии фронта, когда какой-то участок карты оказывается уже зачищен. И поскольку вся карта мира как раз и состоит из однотипных блоков, с помощью кольца игрок может по своему вкусу полностью перекроить местные ландшафты. Надоели возрождающиеся монстры? Ну так завалите точки их восстановления камнями и смотрите, как они будут беспомощно барахтаться на одном месте. А если же у вас когда-нибудь возникнет потребность их размуровать, чтобы набить побольше экспы, то блоки можно будет разрушить с помощью магии. Но убийство дракона — это на самом деле далеко не главная цель. После того, как вы отрубите бедной ящерице все 3 головы, из нее вылупятся 4 короны, которые разлетятся по миру. Их-то и нужно будет собрать все вместе и притащить домой.
Есть только одна маленькая проблема. Все генераторы монстров, которые ранее были равномерно размазаны по огромной карте мира, перенеслись аккурат в ваши хоромы. Просто, удачи переступить через порог дома, когда из него целыми штабелями валит разная агрессивная дичь. На самом деле, это далеко не так сложно, если иметь под рукой заклинание, на время замораживающее все проявление недружелюбной активности в округе. А вот если вы всю магию к этому моменту умудрились потратить, то... удачи! На самый конец 1984 года пришелся выход двух очень больших и не менее значимых ролевых проектов. Однако история рассудила так, что только одному из них будет суждено стать величайшим хитом своей эпохи, в то время как второму ничего не останется, кроме как отправиться на свалку истории. Сначала уделим внимание игре, которой не удалось выбиться в люди. Courage Perseus от Cosmos Computer. На первый взгляд может показаться, что отважный Персей был обречен на успех. Тут вам и исследование реалистично оформленного острова с визуально отличимыми берегами, каменистыми породами, лугами и лесами, и возможность управления плотом, позволяющим как угодно рассекать водную гладь и подбираться к цели с разных ракурсов. И практически полное отсутствие возрождающихся монстров. Не могу назвать раздражающим респауном единичное восстановление одной букашки раз в 10 минут. Да еще и сеттинг древнегреческой мифологии супротив очередным потугам в D&D-шное фэнтези. В общем, красота. Поначалу игра, конечно, озадачивает своей первичной недружелюбностью, свойственной многим RPG тех лет. Но по мере изучения острова и понимания последовательности действий, которую от вас ожидают разработчики, отношения постепенно будут налаживаться. Начинает свое путешествие герой со стартовым балансом в 2000 очков здоровья и по 600 очков силы и защиты. Здоровье постепенно тратится даже на простое существование в этом мире, а под натиском монстров тает еще стремительнее, в то время как сила и защита качаются геноцидом местной фауны. Идея проста. Найти неприятеля, которого на текущий момент удается забороть, прокачаться, потом найти следующего по силе врага, прокачаться, и так до тех пор, пока не доберетесь до вершины пищевой цепочки. Проблема Courage Perseus в том, что в ней больше ничего и нет. Вы – плод до горы разномастной живности. Вот и все, что игра способна предложить. Подземелья, предметы, магия или иное хоть какое-нибудь разнообразие вооружения – это все для слабаков. Игра поначалу создает неплохое ощущение прогрессии, особенно учитывая то, что по мере прохождения развитие силы и защиты будет идти куда бодрее за счет более крутых врагов. Но вот чувство новизны, конечно, страдает. Да, в бесконечных лабиринтах типа есть нечто, напоминающее входы в подземелье. Однако они по сути выполняют роль телепортов в один из случайных выходов. И так тут совсем. Герой по мере очищения острова находит различные вещи, и среди них даже есть лук, но применять их нельзя. Это просто трофеи. Ну и да, лабиринты. Они не были бы настолько страшными, не будь такими, кривыми. Леса как каменные, в горы тоже не пускают. В общем, будьте добры ходить только по тропинкам. Причем сами вражины складок местности вообще не боятся. Они разве что в воду залезть не могут. Но тусоваться в прочих местах, недоступных Персею, пожалуйста. Одно дело, когда надо проползти мимо сильных врагов. Другое, когда приходится их уже вылавливать самому. И эти чертовы проблемы с коллизией на стыке двух экранов. Переходишь на новый экран и понимаешь, что намертво засел в кустах, из-за чего приходится возвращаться и выбирать более удачное место перехода. Больше про Courage Perseus и сказать-то нечего. На страницах журналов новинка смотрелась замечательно, но под красивой оболочкой на деле оказалась пустышка, которая вскоре забылась. И темная лошадка Falcom быстро обскакала своего соперника, когда-то казавшегося просто из иной весовой категории. Но веселье на этом не закончилось, потому как в конце 1984 года в продажу поступила игра, которая, как сказали бы сейчас, выстрелила. Hydlite — это не просто внезапный хит, оказавшийся в правильном месте в правильное время. Это феномен с 2-миллионными продажами, 1 миллион на компьютерах и еще 1 миллион порт на Famicom.
платиновый альбом, сделавший своего создателя, на то время еще толком программирование не освоившего, настоящей рок-звездой японской игровой индустрии. Насколько же иронично, что Такихиро Найта из TNE Soft, ее разработавший, своим главным конкурентом считал именно Courage Perseus, дававшую ему массу поводов для волнений, и начисто проигнорировал Dragon Slayer от Yasuo Kii из Falcom, что привело к полушутливому соперничеству двух теперь уже легендарных геймдизайнеров, от которого простые игроки только выиграли. Для истории Hydewide примечательна еще и тем, что она стала одной из первых игр, которую в прессе окрестили именно как Active Role Playing Game. Эти слова впоследствии попали на обложку игры и стали неформальной частью ее названия. Так что, с точки зрения терминологии, Hydewide вполне можно назвать самой первой игрой в этом жанре. Что забавно, Такихиро Найта, в отличие от своего архисоперника, не имел доступа к благам западной игровой индустрии и ничего не знал ни о Wizardry, ни об Ultima, потому при создании игры он полагался исключительно на восприятие того, что изначально было рождено в Японии. Другими словами, творение Найто лишь подвело черту подо всеми достижениями предыдущих игр, упомянутых в этой главе. Визуализированный открытый мир возник в результате слияния идей, пришедших из Panorama To и Dragon Slayer, а концепция поиска спрятанных предметов и нахождения им правильного применения была подсмотрена в The Tower of Druaga. Помимо этого, в игре также появился внутриигровой сюжет, из которого мы узнавали о том, где происходят события, за кого мы играем и чего нужно в конечном итоге добиться. История рассказывает о королевстве Фейриленд, порядок в котором охраняли 3 волшебных кристалла. Со временем кристаллы начали давать слабину, и из заточения вырвался демон Варалис, который с помощью своей магии разделил принцессу на 3 фей и принялся бесчинствовать на землях когда-то мирного королевства. И только Джим, рыцарь настолько же бесстрашный, насколько и хрупкий, сможет остановить злодея. Далее игра десантирует героя посреди небольшой полянки и предлагает для начала поохотиться на слизней. Почему на них? А потому, что любое другое проявление враждебности на карте выбьет из протагониста всю дурь, если не с первого, то со второго касания. Свое путешествие Джим начинает с настолько безнадежно низкими показателями силы и здоровья, что игрок оказывается буквально вынужден хоть как-то прокачаться, прежде чем он сможет пройти пару экранов без страха за жизнь своего протеже. Для этого герой может переключаться между режимами атаки и защиты, выражающимися в том, какому параметру игрок хочет отдать предпочтение в ущерб другому. На практике это выглядит так. Забегаем монстру за спину и бодаем его, а когда он разворачивается, переключаемся на защиту и отбегаем пока целы. А учитывая, что здоровье героя восстанавливается только от безмятежного отдыха на свежем воздухе, любое взаимодействие с недружелюбными обитателями Фейриленда превращается в тактику порхающей бабочки и жалящей пчелы. Ударил, отбежал, отдохнул, подбежал, ударил. С немногочисленными боссами дела обстоят еще более плачевно. Вампиру, например, до лампочки, в какой стойке находится главный герой. Один пропущенный удар – смерть. Исследовательская часть игры выполнена в лучших традициях The Tower of Druaga и предлагает самостоятельно искать условия для задачи, которую перед вами поставили. Мир чрезвычайно мал, зато он очень неплохо визуализирован и уже больше похож на то, что можно будет увидеть в более поздних представителях жанра. Реки, леса и пустоши теперь хотя бы похожи на себя. Всего для спасения Фейриленда Джиму потребуется собрать 3 кристалла, найти 3 фей и после отправиться в логово Варалиса и сразить злодея. И если с кристаллами больших проблем нет, благо их нахождение это лишь следствие грамотного продвижения по тому маршруту, который для игроков проложили разработчики, то поиск фей превращается в тупое и бессмысленное прощупывание каждого спрайта на экране. Да и то с таким подходом получится найти только 2 феи из 3. Последняя же в оригинальной версии игры спряталась еще хитрее, чем в NES-овском порте. Чтобы ее найти, нужно позволить магу попасть в вас 5 огненными шарами подряд и после убить его. По-моему, случайно вызвать это событие даже проще, чем осознанно догадаться до него. Финальный бой с Варалисом – то еще испытание, даже если держать под рукой артефакт, единожды восстанавливающий все здоровье после смерти. Какое счастье, что в игре можно в любое время сохраняться. И по-нормальному, по-компьютерному, без паролей. Но не одними только азиатами едины будем.
Развитие жанра, или, правильнее сказать, его формирование, продолжалось и по ту сторону моря, хоть и оставалось все таким же стихийным, и появление знакомых нам элементов экшен-РПГ в подавляющем большинстве случаев происходило либо случайно, либо по приколу. Исключением не стала и Out of the Shadows, малоизвестная игра для ZX Spectrum, не пробившаяся в ряды золотого фонда компьютера, но тем не менее внимание достойная немалого. Если в двух словах, Out of the Shadows — это Dungeons of Dagorad с видом сверху. Поначалу вообще может показаться, что пресловутым экшен-РПГ тут и примерно не пахнет. Обычная игра с анализатором текстовых команд, вынуждающая даже о факте перемещения сообщать в письменной форме. Мнение это продержится до первой встречи с воинственной козявкой, которая тут же помчится на вас, нисколько не заботясь о том, что вам сейчас, возможно, вообще не до нее. С управлением бы разобраться сначала. А это не кишкообразный данжен-кроулер. Тут открытые локации с динамической сменой времени суток и 8-позиционная навигация в пространстве. В какую сторону пойти, какую атаковать, в какую положить маркер, чтобы не потеряться потом. Все эти задачи будут требовать быстрого и безукоризненного ввода команд, на что уйдут дни тренировок. Больше всего донимает именно количество сторон света, которыми надо оперировать. Реагировать на телодвижения монстров, по-моему, в принципе невозможно, из-за чего ваш простор для самовыражения больше сводится к тому, как бы расположить себя в пространстве так, чтобы вообще можно было отбиться. Очевидно, что для этого лучше всего подходят всякого рода узкие лазейки, в которых помещаетесь вы да враг. Стоит поставить вражин в очередь, и они как-то сразу спокойнее становятся. Ну и да, ходить в деревья и стены не стоит. Подопечный настолько послушен, что будет исполнять даже такие команды, разбивая себе лоб об препятствия и теряя здоровье. С сундуками и предметами та же самая фигня. Сначала ящик надо открыть одной командой, потом другой командой надо в него заглянуть, а после уже третьей команды взять либо все его содержимое, либо некоторую его часть, чтобы не перегружать персонажа. А персонажа надо еще сначала создать, и выбор между эльфом, человеком и гномом, дворфом, обычно сводится к тому, будет ли ваш протеже прытким, но хрупким, как антикварная ваза, либо несгибаемой колонной мышц. Зато механика прокачивания персонажа проста и понятна. Копим опыт за убитых врагов и при достижении 1000 очков получаем подарочную надбавку к некоторым характеристикам, упрощающую выживание. К счастью, парсер команд не тупой и хорошо понимает не только сокращения, но и репетативные действия. Проще говоря, вам не надо каждый раз писать Go North или сокращенно GN, чтобы идти наверх. Ввод пустого поля просто повторит предыдущую команду. Также парсер позволяет менять параметр команды, не повторяя саму команду. Для перемещения это означает, что Go или его сокращение не надо писать даже в том случае, если игрок просто хочет повернуться. Достаточно сказать ему новую сторону света, и старая команда теперь заработает с новым параметром. Вообще, разработчики постарались сделать игру как можно более удобной. Тут и здоровье восстанавливается спустя время, и поврежденные части тела магическим образом заживают, да и накопившуюся усталость можно снять у себя дома. В общем, если бы не анализатор текста, то из игры вполне получилась бы каноничная экшен-РПГ старой школы. Не могу оставить без внимания также и Icon Quest for the Ring, которая даже при очень большом желании практически не натягивается на глобус жанра RPG, но которая стала вехой во многих других вещах, не менее значимых для жанра. Да и более ранних экшен-RPG для IBM совместимых компьютеров я не припомню. Она удивляет уже как минимум тем, что не берет в очередной раз материалы из D&D, а обращается к мифологии напрямую, рассказывая историю Кольца Нибелунга из германского фольклора, и управляем мы никем иным, как самим Сигмундом, а потом и его сыном Зигфридом. И да, история именно рассказывается внутриигровым текстом в начале каждого уровня и даже заставками на движке, по мере сил тогдашней графики, демонстрирующими происходящие события. Геймплейно же игра представляет собой классический hack and slash. Ходим по лабиринтам, рубим плохих ребят в капусту, собираем золотишко и экипировку и стараемся не сдохнуть. Поначалу у нас даже оружия нет. И, как в каком-нибудь Dragon Slayer, его сначала понадобится найти и взять в руку.
И да, вся экипировка отображается на герое, а атака представляет собой именно атаку, а не бадание двух картинок. Но просчет столкновений немного озадачивает тем, что нормально работает он только при атаке влево и вправо. Вертикальные направления требуют чуть ли не заходить во вражин, что чревато для здоровья. Одной сталью, впрочем, враги сыты не будут, и на помощь вам придут посохи, позволяющие пользоваться магией. И если классический огненный шар прост и понятен, то бирюзовый посох стреляет снарядом, который впоследствии отражается от стен, и не прекращает это делать до тех пор, пока не найдет хоть какую-нибудь цель, включая вас. Но важно то, что магия ставит игру на паузу и позволяет прицелиться в любую из 8 сторон. Да, это не экшеново, но делает стычки с недругами более щадящими. Про сбор золота, правда, я слукавил. Да, формально вы можете им хоть весь вещмешок забить, но ваша счастливая совместная жизнь продлится до первой же необходимости преодолеть водное препятствие. При слишком тяжелой ноше герой просто пойдет ко дну и откатится на самое начало уровня, так что придется оставить сокровища на берегу. Впрочем, смерть тут хотя бы не гоняется за вами по пятам. И если не браться сразу за Advanced Adventure, как того предложит игра при запуске, а играть на стандартной сложности, то и здоровье в мирные моменты будет еще регенерировать само по себе. В принципе, возможность прокачивать максимальное здоровье — единственное, что роднит Айкон с жанром ролевых игр. В остальном, на удивление приятная в прохождении бродилка-рубилка с легусеньким напылением RPG и значительным упором в повествовательную часть. Впоследствии те же авторы выпустили The Seven Spirits of Ra, развивающую идею предыдущей игры, но вышедшую уже слишком поздно, чтобы мы могли о ней сейчас поговорить. С этого момента жанр зажил своей жизнью и начал развиваться и расти во все стороны. Но осталась еще пара интересных игр, о которых нам стоило бы поговорить. На календаре уже 1985 год, и он также подготовил несколько новинок, которые значительно повлияют не только на экшен-РПГ и все его будущие отростки, но и на добрую половину игровой индустрии. Одной из таковых игр я назову Dragon Buster от уже знакомых нам Namco. Ням-нямко. С ней, кстати, еще связана забавная ситуация, когда дата разработки, указанная на начальном экране, не соответствует дате выхода. Игра утверждает, что вышла в 1984 году, однако свет она увидела только в следующем. И чем же она примечательна? Ну, если кроме потрясающей обложки, то как минимум тем, что это одна из первых метроидваний с нелинейным прохождением и наличием геймплейно обоснованного двойного прыжка. Стандартная история о спасении принцессы из лап коварного дракона предстала с видом сбоку, и от вас будет требоваться не просто типично платформенную полосу препятствий бежать, а плутать по лабиринтам и собственноручно, или точнее собственноножно, искать местных главарей и побеждать их. А кроме них в лабиринтах будут также попадаться и полубоссы, после себя оставляющие различные полезные штуки, будь то оружие, магия или прокачка для максимального здоровья, по совместительству являющиеся единственным поводом классифицировать Dragon Buster как RPG. Но сбор предметов — это не только приятный бонус, но и вынужденная необходимость. Чтобы спасти принцессу, нужно найти скипетр или корону и с ними как-то доползти до финального дракона. Проблема в том, что они занимают место в инвентаре, из-за чего приходится жертвовать щитом и усиленным мечом, если таковые вообще найдутся. Благо, хоть с первого попадания не убивают. Да, игра отошла от механики смерти в одно касание, бывшей основной в игровых залах, и предложила концепцию шкалы здоровья. Правда, авторам из-за этого пришлось придумывать поведение персонажа в случае получения урона, и получилось у них, мягко скажем, странно. Героя подбрасывает в воздух и колбасит во все стороны, как в глитче. И управлять им становится ну совсем невозможно. И да, никакой послеударной неуязвимости. Если прижмут к стенке, будет больно. Впрочем, деление на этапы никуда не делось. И после победы над каждым боссом герой попадает на карту мира с правом выбрать, по какому маршруту он пойдет дальше. В геймплейном эквиваленте это выражается тем, в какой последовательности игрок будет проходить уровни и какие из них он предпочтет вообще не посещать. А уровни различаются не только визуальным рядом, но и как бы шаблоном, по которому они собраны.
Пещеры, например, самые линейные, а башни, наоборот, потребуют постоянно лазать по канатам и наслаждаться вертикальным геймплеем. И страдать от местной механики прыжка. Мало того, что за него отвечает вверх, так еще и тайминг для диагональных направлений какой-то очень уж хитрый. Сами прыжки, кстати, происходят по константной дуге, и исправить траекторию ну никак нельзя. Кажется, я догадываюсь, чем вдохновлялся Такура Фудзивара из Capcom при создании Ghosts and Goblins. Игра быстро стала хитом аркадных залов, еще прочнее укрепив позиции Namco на рынке, и распространилась почти по всем домашним системам тех лет, практически не меняясь ни внешне, ни в базовых механиках. Но главное, она оказала большое влияние на саму концепцию создания сложных приключенческих историй с видом сбоку. И уже следующая большая игра Йосио Кии облюбует ее по полной. Говорю я о Xanadu Dragon Slayer 2, еще одном старом шедевре Falcom, вышедшем в октябре 1985 года и сделавшем огромный шаг в становлении жанра. Для начала, Xanadu стала одной из первых экшен-РПГ, которую, не стыдно назвать РПГ. Огромное количество параметров для развития, начиная с классических силы, интеллекта, проворности и так далее, и заканчивая навыками владения оружием. Да тут даже получаемый в боях опыт делится на физический и магический. И прокачиваться стоит сразу в обоих направлениях, иначе можно напороться на злодея, которого сталью вообще не проймешь. И качаться придется много. Очень много. Видите, сколько там нулей в характеристиках? Поверьте, они там не для красоты. Несмотря на широкое разнообразие параметров и возможность слепить из них любого персонажа себе по вкусу, выбирать параметры для стартового баланса все же стоит с умом, иначе есть риск попасть в неловкую ситуацию. Например, я в одну из своих первых попыток создал сильного и харизматичного персонажа-дебила. И все было хорошо до тех пор, пока я не добрался до первого подземелья и не понял, что мой протеже оказался слишком туп, чтобы зажечь лампу. Качайте мозги, ребята, и не будьте как я. Конечно, стартовый набор параметров не распространится на всю дальнейшую игру, но палок себе в колесах по незнанию наградить можно целую кучу. Впрочем, одна палка есть там по определению. Говорю я о системе морали или же просто карме. Среди общего бестиария иногда встречаются также, в кавычках, хорошие монстры, и если слишком часто их убивать, то вы рискуете загнать себя в ситуацию, когда формально игра не окончена, но продолжать ее больше нет смысла. Прохождение запорото из-за того, что в церквях с вами перестали разговаривать, а без церквей не будет и левелапов. Отличная, идея. Вид сбоку, правда, только прикидывается основным. Да, блуждание по начальному городу и исследование подземелий происходит в формате не очень хорошего платформера с перемещением по квадратам и такой же прокруткой экрана. Прыжки — это вообще отдельный разговор. Героям надо как бы водить по воздуху, чтобы направить его в правильное место. И к этому довольно сложно привыкнуть. Но когда на горизонте появляется монстрятина, игра переходит к классическому виду сверху и позволяет подходить к бою уже более тактически. Монстры перестали быть односторонними, потому им можно теперь заходить за спину. Да и вообще встречать атаку в лоб — хорошая, но не самая долговечная идея, потому любая возможность уберечь себя от ответной агрессии только приветствуется. Но больше всего в Xanadu меня поражает то, насколько это большая и сложная игра. Falcom разошлись не на шутку и явно вознамерились взять пальму первенства в новом жанре, в который они сами приоткрыли двери годом ранее. И хоть Xanadu самую малость потерял в динамике из-за вынужденной необходимости в разделении исследовательского и боевого режима на две отдельные сущности, ее феноменальный успех именно как экшен-РПГ не остался для индустрии незамеченным. Игра оказалась настолько успешной, что в следующем году для нее вышло самое настоящее дополнение под названием Xanadu Сценарий 2, требующее наличия первой части, но добавляющее немало интересного. Новые и еще более запутанные карты, новые и еще более злые боссы, новый саундтрек и по совместительству первая работа композитора Юдзо Косиро. Это, конечно, все замечательно, однако новичкам в серии посоветую придерживаться версии игры для Sega Saturn и сборника Falcom Classics, иначе первое знакомство с классикой Falcom может оказаться очень болезненным.
В том же году продолжением обзавелся и Hydewide от Takehiro Naito и TNE Soft, который вышел в том же месяце, что и Xanadu, и получил подзаголовок Shine of Darkness. По первому впечатлению, игра кажется огромным шагом вперед по сравнению со своим нудным и хардкорным предком. Появились города с магазинами и учителями, а по миру шляются теперь не только опасные монстры, но и нейтральные персонажи, будь то фермеры, рыцари, монахи и прочий сброд. Да и сами земли Фейриленда разрослись во все стороны и получили небывалую для тех лет проработку. На поверку же Hydewide 2 оказывается еще большим гриндофестом, вынуждающим просто страдать в регулярных стычках с врагами, опять забегая им за спину и бодаясь в надежде, что не прилетит ответный кусть, лишающий героя половины головы. И как же много придется бодаться, потому как с появлением магазинов, помимо опыта в прохождении игры, требуется теперь еще и золото. А дают его за победы не горстками, а, по капельке, выжимаемой из крохотной пипеточки. Нет денег? Можете смело забыть и о покупке предметов, без которых вас нагнут в первом же подземелье, и об услугах тренеров силы и магии, без которых вас также нагнут в первом же подземелье. Если, конечно, вы сможете хоть одно подземелье еще найти, потому как Hydewide 2 продолжила гнуть линию друагообразных загадок из разряда «пни тот камень», «сдвинь ту могилу» и так далее. И это лишь верхушка айсберга неочевидных условий игры. И если вы с горем пополам нафармите деньги на светильник и масло для него, прокачаете герою здоровье, силу и магию и даже найдете вход в подземелье, то на этом ваши мучения не только не закончатся, но и перейдут на решительно новый уровень. В местных подземельях мало того, что сам Варалис ногу сломит, так еще и любые предметы, порталы, выходы и входы невидимы. И надо общупывать каждую стену в надежде на что-то хорошее. Либо нехорошее. Даже с идеальным пониманием того, что делать, выживать в них очень сложно. Автоматическое восстановление здоровья совсем не торопится выполнять свою функцию, а неприятель жмет со всех сторон. Есть в игре, правда, и более интересные нововведения. Появление нейтральных NPC привело к созданию чуть более продвинутой по сравнению с Xanadu системы морали, наказывающей игрока за бездумное вырезание всех, кто попадет под горячую руку. Сведете карму в минуса, гражданские откажутся с вами разговаривать. Продавцы, тренеры, вообще все, что сделает игру, считая непроходимой. Придется либо идти и замаливать грехи, убивая правильных врагов, либо просто перезапускать игру и начинать весь многочасовой гриндофест заново. Вообще, конечно, жалко, что Takehiro Naito пошел по пути количественного, но не качественного развития. Первый Hydewide был адски сложной, но маленькой и в целом понятной игрой, последовательность основных действий в которой не вынуждала сразу же бежать покупать профильную литературу. Да, продолжение оказалось несравнимо больше, но авторам стоило все-таки оглянуться назад и призадуматься. Может, не все из того, что было в оригинале, так уж и удачно. В третьей и заключительной части истории Фейриленда так и случится, и Hydewide 3 для MSX станет одной из самых значительных и новаторских экшен-РПГ японской школы, но случится это только через 2 года. А пока на дворе еще 85-й, не лишним будет вспомнить и об одной забавной попытке схватить за жопу безудержно несущийся вперед локомотив Falcom, которую предприняла небольшая конторка под названием Saintsoft. Или Xainsoft. Или же она называлась все-таки Zainsoft. Название они меняли как перчатки. Но Zainsoft и все ее первообразные — это такая черная дыра в японской игровой индустрии, что я теряюсь в догадках, с чем ее можно сравнить. Даже для самих японцев история этой компании — тайна, покрытая мраком и обмотанная мифами и слухами. Преследование и избиение сотрудников, связи с якудза, невозможные сроки сдачи проектов, приводящие к 20-часовым рабочим дням. Вот примерный контекст, в котором обычно упоминается Zainsoft. Истории о директорах-психопатах, швыряющихся в своих подчиненных кинескопами, это, конечно, очень здорово, хоть и не совсем здорово. Но в рамках обзора нас интересует Tritorn, одна из наиболее ранних игр компании. Как бы ее описать покороче? Tritorn — это нечестивый союз Dragon Buster и Hydewide,
взявший из первой игры угол обзора, а из второй все остальное. В смысле, вообще все. Мы снова материализуемся посреди большого ничего и отправляемся крошить на салат местных слизней, потому как более серьезная вражина раскатает героиню в лепешку за секунду. И опять начинается карабкание вверх по пищевой цепочке, болезненно напоминающее Courage Perseus, пусть и не настолько лобовое. К чести творцов из Зайн, они хотя бы не стали очередными адептами искусства барана и все-таки приделали персонажу полноценную визуально отображаемую атаку. Причем сделали ее они весьма интересно. Меч дотягивается не только до впереди стоящих целей, но и до тех, кто находится выше головы нашего протеже. Нашей протежессы. Но в отличие от игры о похождениях Персея, в Триторн сбор предметов внезапно для чего-то нужен. Всякие снадобья, перманентно ускоряющие регенерацию здоровья, увеличивающие силу прыжка и так далее, 2 типа щитов, защитные кольца. До полноценного РПГ-образного инвентаря Зайн додуматься пока не смогли, потому коллекционируются находки на манер Tower of Druaga в нижней части экрана. Кстати, удивительное дело, но игра письменно объясняет, что делают некоторые предметы после их получения. Такая информационная щедрость даже по меркам куда более весомых игр большая редкость. Но могли бы уж тогда и все прочие предметы расписать. Толику разнообразия в геймплей призвана была принести магия, но какого-либо разнообразия приемов Зайн из себя выдавить не смогли и придумали всего 2 заклинания. Заморозь всех и убей всех. Из-за чего область их применения сводится лишь к спасению своего мягкого места из безнадежной ситуации, когда враги зажали со всех сторон. А они это очень любят делать, потому как в респавне просто, не знают меры. Ну, странно было бы ожидать другого от игры, целиком построенной на гринде. В целом, не могу назвать Триторн такой уж прям ужасный. Да, игра со своими идеями и их реализацией опоздала где-то на год, но она как минимум смогла их более или менее внятно воплотить, что для компании со столь плачевной репутацией большое дело. Но что в это время происходило на западном игровом рынке? Ну, в целом, примерно то же самое, что и всегда. Геймдизайн постепенно усложнялся, но сам жанр продолжал восприниматься как попытка намотать на различные приключенческие бродилки хотя бы некоторые правила из D&D. Путеводной звезды как не было, так и нет. И если на то время в Японии уже только мертвый не пытался повторить успех Dragon Slayer и Hydewite, то западный мир, а в особенности США, которые только начали выбираться из-под завалов рухнувшей игровой индустрии, все еще ждал своих героев. И нет, сейчас мы о них говорить не будем. Но отметим пару интересных экшен-РПГ 85 года западной школы. И сразу же попадем в затруднительную ситуацию с непонятной датой выхода, потому как Sword of Kadash от американцев из Dynamics даже 30 лет спустя никак не может определиться, когда же именно он очутился на прилавках. Одни источники утверждают, что версия игры для Apple II поступила в продажу в 1984 году, а прочие конверсии последовали уже позже. Другие, что эта версия для Commodore 64 вышла в год Оруэлла. Третьи, что вообще все версии игры появились как минимум не раньше 1985 года. Лично я считаю, что лучше уж перебдеть, чем недобдеть, потому пихну Sword of Kadash в эту категорию. Тем более, если такая проблема в принципе возникла, это может означать, что игра вышла в последних числах декабря и не до всех магазинов добралась своевременно. А мы все-таки говорим о временах, когда единовременного старта продаж еще не существовало, и выход игры больше зависел от логистики транспортных компаний. Но да ладно. В игре мы примеряем на себя роль очередного искателя приключений на свою пиксельную жопу, отправившегося по воле короля в очередные лабиринты на поиски очередного легендарного артефакта, название которого аж вынесено в заголовок. Единственное отличие от типичной игры по D&D – ближневосточный сеттинг, да и тот возник лишь по желанию издателя, а не разработчика Криса Коула, который видел игру именно как классическое фэнтезийное приключение. 0 опыта, первый уровень прокачки, днищенский кинжал и самый простой щит – это мы.
Миллион ловушек, невидимые стены, невидимые проходы и целые орды монстров — это наше новое место обитания, которое нам и придется истоптать вдоль и поперек. Геймплейно игра напоминает нечто среднее между Gateway of Apshai и Gauntlet, хотя второй на то время еще даже не вышел. Огромный лабиринт, в который нас занесло, простирается во все стороны на десятки и десятки экранов, но не только этим он страшен. Вы с трудом сможете найти предмет, который не запустит какую-нибудь ловушку, будь то очередная пачка монстров или просто облако стрел, летящих вам в лицо. И ладно бы проблемы на этом заканчивались, но находимая экипировка может оказаться еще и проклятой. И если уж вы подцепите проклятие, то можете смело перезапускать игру. Делать с таким бесполезным оружием просто нечего. Кстати, об оружии. Разработчики обошли трудности создания увлекательного ближнего боя посредством его игнорирования как такового и дали герою в руки только метательное оружие. И не просто метательное, но еще и рикошетящее. И этой его особенностью придется пользоваться ой как часто. Потому как в прямой конфронтации ваш протеже не может вообще ничего. У него даже после ударной неуязвимости нет. Но поскольку это не роуглайк, то расположение монстров, ловушек и нужных предметов можно просто запомнить. И по мере освоения в игре вы в эти катакомбы будете возвращаться как к себе на дачу. Все так знакомо и приятно сердцу, но столько работы еще надо сделать. К моему удивлению, Sword of Kadash решил вдруг вспомнить, что получение опыта в ролевых играх — это не только кровопролитие, но и часть исследования мира. И игрок вознаграждается в том числе за нахождение скрытых дверей и сбор предметов, путь к которым изначально выглядел закрытым. Вообще, первое время кажется, что опытом авторы хитро обозвали просто счетчик очков. Тем более после смерти показывается именно количество набранного опыта. Однако прокачка в Sword of Kadash таки есть. Не бог весть какая, конечно, но есть. Каждый новый уровень вознаграждает дополнительные сотни очков здоровья и вроде как делает героя немного сильнее. Но даже таким подачкам будешь рад в настолько неприветливом месте, где даже лут желает вашей смерти. Закончим этот долгий рассказ мы очень необычной игрой от Грега Мэлоуна под названием Möbius – The Orb of Celestial Harmony, вышедшей на Apple II под самый закат года. Ох, как бы мне ее описать? Грубо говоря, это уся с элементами экшен-РПГ. Что вообще могло получиться от такого страшного кровосмешения всего и вся? Вопрос сложный, но мы попробуем разобраться. Сразу скажу, что пробовал в деле только версию для Amiga, так что могут быть значительные расхождения в управлении от версии к версии, связанные с использованием мыши. Раскачивается Möbius не просто медленно, а чрезвычайно медленно. Но за это время она, по крайней мере, вводит игрока в основные механики боевой системы. От вас сначала потребуется создать персонажа, а потом его потренировать в 3 дисциплинах: кулачный бой, бой на мечах и медитация. И это все для того, чтобы банально иметь возможность выйти в люди. И, надо сказать, тренироваться тут есть в чем. Все бои происходят 1 на 1 в реальном времени, и приходится вовремя выбирать между 3 направлениями для 2 типов атак с оружием и без него. Практика показала, правда, что эффективнее всего бить по ногам, когда враг подходит на опасную дистанцию. Но и это не гарантирует успешный исход боя. Его вообще в этом мире ничто не может гарантировать с таким-то слайд-шоу. Грег Мэлоун явно пытался посягнуть на лавры недавнего каратека от Brotherhood с его техникой ротоскопирования. Но то ли не рассчитал свои силы, то ли не рассчитал скромные аппетиты железа тех лет. И приходится наслаждаться лишь дергающимися ключевыми кадрами стойки, замахов, блока, парирования и так далее. Но самый смак начинается после выхода из родного дадзё. Или где там нас обучали бить морды. Когда открывается для исследования небольшой, но лихо закрученный мир, напичканный всякого рода опасностями. Задача – освободить все храмы от тлетворного влияния злых монахов и вернуть порядок на эти земли, вернув сферу, название которой вынесено в заголовок. И с этого момента начинается полное ходи-броди. Провиант ограничен, запасы питьевой воды тоже. Смена времени суток побуждает либо искать источники света, либо тыкаться наугад в потьмах.
Заросли нужно срезать мечом, чтобы можно было пройти. Каменные препятствия требуют обращения с молотом. У водной глади есть течение, с которым надо еще бороться. С NPC можно поболтать и попросить у них помощи. Герой умеет прислушиваться к источникам звука. Меч при ненадлежащем уходе затупляется, и его надо исправлять точильными камнями. Ну и пресловутые сражения, выполненные по лекалам Занаду с переходом на отдельный экран битвы. Один лишь большой минус. В игре буквально 3-4 типа врагов, с которыми вам придется драться. Я понимаю, что создание такого количества анимаций и на удивление сложных линий поведения для большого количества противников просто убило бы весь проект. Но тут уже возникает вопрос баланса между качеством и количеством. Говорить с персонажами, кстати, на деле оказалось почти не о чем, и NPC зачастую используются просто как источник халявных предметов и подсказок. Да, Мёбиус не во всем хороша, а порой она и вовсе выводит из себя своими требованиями следить за провиантом и постоянными затяжными сражениями с одними и теми же болванчиками. Однако до этого никто еще не предлагал настолько оригинальное видение жанра экшен-РПГ. Как говорится в одной смешной шуточке, первые 30 лет самые сложные в жизни мальчика. Примерно то же самое можно сказать и про долгую историю развития и становления жанра, смешавшего аркадный угар игровых автоматов и базовые принципы работы механик настольных игр. Мы более-менее подробно рассмотрели только два самых ключевых года, а также ворох спонтанных экспериментов, им предшествовавших, и даже не добрались до многих проектов, ставших уже классическими. В 1987 году западный мир все-таки получит свою путеводную звезду в лице первой части The Legend of Zelda. Ни в коем случае не RPG, но от этого не менее значимой игры, на которую потом многие будут ориентироваться вплоть до прямого копирования. Впрочем, в том же году в Японии и в следующем в Штатах Линк все-таки заглянет в мир ролевых игр во второй части, которая, правда, так и останется белой вороной серии. Тогда же и Falcom наконец подведут черту подо всеми ролевыми играми, использующими таранную механику, и подарят миру прекрасную серию Ys, да и прочие их серии расплодятся в многочисленных продолжениях. Хайдвайт от TNE Soft и Тахихиро Найта закончится на третьей части, одной из самых комплексных и глобальных японских экшен-РПГ второй половины 80-х. Новое десятилетие принесет с собой куда более продвинутую аппаратную начинку для консолей и компьютеров, и разработчики разойдутся на полную катушку, нисколько не стесняясь использовать открывшиеся возможности по максимуму. Falcom продолжит штамповку серии Ys, параллельно с ней создавая небольшие эксперименты наподобие Brandish. Squaresoft тоже заинтересуется в перспективах боевых RPG, сначала сделав тестовый залп на геймбой в лице Final Fantasy Adventure, а после выпустив на SNES культовую Secret of Mana, дав таким образом начало серии Seiken Densetsu. Колоссы аркадного бизнеса SNK тоже попробуют свои силы в новом жанре, выпустив замечательную Crystalis. Ну и какой разговор об экшен-РПГ может быть без упоминания Diablo от Blizzard, которые дадут начало новой эпохи жанра. Все это огромнейший пласт историй, охватить который в одном видео я бы даже и пытаться не стал. Тем не менее, практически вся эта теперешняя классика выросла на почве, удобренной играми, уже на то время считавшимися классикой. Спонтанные эксперименты на железе, которое еле-еле справлялось с предъявляемыми ему требованиями, свои маленькие и даже редкие большие хиты, приносившие в зарождающуюся индустрию приличные денежки. Экшен-РПГ были частью целого мира самых разных игр и развивались наравне с ним. Результаты этого развития настолько укоренились в современной игровой индустрии, что иначе она теперь уже попросту не воспринимается. Фрагмент единой истории так нами любимых видеоигр.